Новости культуры. Последние театральные премьеры. Самые свежие кинособытия. Открытие художественных выставок. И ни слова о политике. Альянс Францесс приглашает вас познакомиться с французским фотографом Аделин Кейль на особенной встрече сегодня в Музее современного искусства в 19:00. И встречайте Аделин у нас в гостях. Аделин Кейл, фотограф из Франции, выпускница Высшей национальной школы фотографии Арля, призер многочисленных международных премий. Ее авторские фотоработы экспонировались на выставках в арт-центрах Франции и за рубежом. Она также преподает в Высшей школе искусств и медиа Кан и руководит фотоателье. Аделин Кейл приезжает в Одессу с выставкой своих работ «Возвышенные в своей наготе». Я поняла, что там, где мы живем, мы видим очень мало телесности, за исключением гладких и отретушированных тел, которые публикуют в гламурных журналах. Я хотела, избегая вуайеризма, передать эту натуральность, естественность и женственность. Встреча с фотографом пройдет сегодня в 19:00 в Музее современного искусства. И помогает нам также в проведении интервью переводчик София Юхимова. Здравствуйте. Bonjour. Bonjour. Я рада приветствовать вас в студии, рада тому, что вы привезли свою выставку в переводе с французского «Возвышенные в своей наготе». Да, и, конечно же, наверное, начнем именно с этого. Как пришла эта идея и что подтолкнуло на то, чтобы показать женщин в их естественности. Возможно, мы выглядим иногда неэстетично. Расскажите об этом, об этой работе. Donc moi, je suis très ravie de vous accueillir dans mon studio. Je suis très contente que vous êtes venu à Odessa avec votre exposition. Et je pense qu'on va commencer par ça, par votre exposition pour CONU. Et donc la première question, d'où est venue l'idée de créer le projet portant sur ça, portant sur la personnalité des femmes, même si parfois on n'est pas très esthétique dans notre beauté réelle. Et quel était votre but ? J'ai démarré ce travail, j'avais 24 ans à l'époque. Я начала эту работу, когда мне было 24 года. C'était un pur hasard, j'étais en voyage en Islande. Это была полная случайность. Я просто отправилась в путешествие по Исландии. Et lors d'une sortie avec des amis à la piscine, И во время похода в муниципальный бассейн с друзьями je me suis retrouvée dans le vestiaire de piscine et il n'y avait pas de cabine. я оказалась в раздевалке бассейна, и там не было кабинок. Et à ce moment-là, je me suis rendu compte en tant que Française que je n'avais pas vu de corps autre que ma mère et celui de ma sœur dans ma vie. И в этот момент я отдала себе отчет, что, будучи француженкой, я, пожалуй, никогда не видела обнаженное женское тело, кроме как тело, возможно, моей матери или моей сестры в своей жизни. Donc j'étais très gênée et j'ai vu que ces femmes-là n'étaient pas gênées puisque elles, c'était une tradition de se montrer et il n'y avait pas ce même rapport au corps que l'on peut avoir en France. И я была очень смущена, и я обратила внимание, что эти женщины не были совершенно смущены, потому что для них это было чем-то привычным, и во Франции у нас совершенно другое отношение к женскому телу. Parce que nous sommes très pudiques. И потому что мы очень сдержанные. Donc à partir de là, j'ai sollicité, j'ai rencontré la directrice de la piscine et nous sommes allés faire une demande pour réaliser des portraits au sein des piscines. И так что с этого момента я подала запрос, я обратилась к директору бассейна, и мы отправили запрос о том, чтобы начать делать проект. Моделям, наверное, не нужно было преодолевать смущение, так как все-таки позировать или дать разрешение на то, чтобы тебя снимали в такие моменты, это достаточно сложно. Et donc pour les modèles, peut-être il ne fallait pas surmonter le sentiment d'être gêné, mais c'est quand même assez difficile de donner la permission de se prendre en photo toute nue dans une situation contemporaine. C'est pour ça il y a eu plusieurs étapes un peu comme dans chaque sujet photographique un peu délicate sur comment est-ce qu'on va construire un travail.
И именно поэтому в процессе подготовки было несколько этапов, потому что в таких деликатных вопросах нам нужно было очень хорошо подумать о том, как будет происходить процесс съемки. Et donc on a fait un appel à la population. Так что сначала мы мы обратились к населению. Et les femmes sont venues, et j'avais les clés de la piscine entre 1h du matin et 2h du matin. И некоторые женщины пришли, и у меня были ключи от бассейна с часу до 2 часов ночи. Et nous avons reconstruit cette ambiance de sauna et de piscine. И мы пытались воспроизвести эту атмосферу, которая происходит днем. Et la particularité, c'est que j'étais moi-même nue pour photographier. И также то, что очень особенно, то, что в момент фотографирования я также была раздета. Ce qui était très gênant pour moi. И для меня это было очень смущающе. Хотя, да, это понятно, это очень нормально, это естественно. Oui, donc ça s'explique, c'est assez naturel. Je peux comprendre comment on peut être gêné dans cette situation. Oui. Между тем, если говорить о канонах красоты, в Украине в том числе, то даже мое руководство вряд ли похвалит меня, если я покажу ваши фотографии, не обрезав какие-то причинные места, ну или фотографии, на которых в открытую видны либо соски женские, либо область паха. Вы путешествуете много и, наверное, видели отношения разные к телам. Где наиболее раскрепощенные женщины и наиболее стыдливые? Et donc, si on parle des standards de la beauté, même en Ukraine ici, je peux dire par exemple, même mes directeurs ils ne seront pas contents si je montre vos photos sans les coupures, parce que je ne peux pas forcément montrer les seins, je ne peux pas forcément montrer les autres parties du corps féminin. Et donc, vous avez beaucoup voyagé, j'imagine. Et donc, selon vous, dans quel pays c'est le plus... donc, les femmes sont les plus gênées et dans lesquelles elles sont les plus libres envers son corps? Là, il faut savoir que ce travail a été fait en Islande, mais les femmes sont entre femmes. Il n'y a pas d'hommes, il n'y a pas de vue extérieure. Les gens dans les vestiaires ne sont pas mixtes. Et donc c'est une intimité féminine comme on peut retrouver dans les sociétés orientales du hammam. C'est la même chose. И, то есть нужно понимать, что даже если это были исландские женщины, что в раздевалках не было мужчин, и все-таки они находились в таком интимном женском обществе, потому что раздевалки они были не смешанными. И это вот та особенность, которую мы находим в восточных банях, в хамамах. Угу. Ну, а как вы думаете, в обществе у нас искаженные представления о красоте? Вот этот, допустим, мир Инстаграма, он показывает только лишь красивую жизнь красивых нас. Это, наверное, мешает нам в восприятии своего тела, часто с недостатками. Et donc, qu'en pensez-vous? Est-ce que nos rapports envers les standards de la beauté sont un peu déformés? Donc, ce monde d'Instagram qui nous montre seulement la vie parfaite, la vie idéale, est-ce que ça nous influence beaucoup? Oui, c'est pour ça que quand je disais tout à l'heure, je n'avais jamais vu de vrai corps, c'était cette interrogation-là, et c'est pour ça que j'ai voulu faire ce travail-là, de montrer des vrais corps. Puisqu'on a des standards de magazine, on est toujours à la quête d'un стандарт de beauté qui nous est imposé. Да, это как раз именно то, почему я начала свою работу, потому что я хотела показать настоящие тела такими, какими они являются, потому что все-таки в нашем сознании больше распространены стандарты, которые нам навязываются глянцевыми журналами. Et la particularité de l'Islande, c'est qu'ils n'ont pas à l'époque, ils n'avaient pas de magazine standardisé, vu que c'était culturel pour eux d'aller à la piscine. C'est vraiment quelque chose de naturel, ils ne se posent pas la question, ils sont dans un rapport de vie et de leur corps vraiment différent. И в то время в Исландии не было какого-то стандартизированного журнала, и поэтому это их традиция ходить в бассейн, это что-то совершенно натуральное, то, что пришло к ним с корнями. J'aurais pas pu réaliser, je pense, ce travail-là dans un autre pays. И я бы, скорее всего, не смогла воспроизвести эту работу в другой стране. qui fait la particularité de cette série. В этом и заключается особенность этой серии работ.
Спасибо огромное. Я напомню зрителям, что сама выставка пройдет в центре Альянс Францез. Это переулок Чайковского, 4 и до 30 сентября. Ну а сегодня в 19:00 в Музее современного искусства пройдет встреча с Аделин Кейли в 19:00, где вы можете познакомиться и пообщаться более подробно, конечно, с помощью переводчика. Помогает нам, напомню, София Юхимова. И у нас есть видео Куба под названием. Мы его посмотрим и снова вернемся к этому интервью. Покажите, пожалуйста. ¿Qué dice? ¿Te vamos tranquilo? Dejar de quererte, ya no puedo vivir sin tu amor. Аделин Кейль у нас в студии, французский фотограф, и прямо сейчас мы посмотрели как раз тизер работы под названием «1 минута в Гаване». Это итоги вашего путешествия на Кубу, наверное. Et donc, on vient de regarder la vidéo et donc le teaser de votre travail 1 minute à la Havane. Et est-ce que on peut dire que c'est le résultat de votre voyage à Cuba? Alors, je viens de passer à peu près 3 ans, pas 3 ans complets, Я провела приблизительно 3 года, в общем, неполные 3 года à Cuba pour l'ouverture donc l'ouverture aux Américains et au reste du monde. и на Кубе для того, чтобы изучить Америку и весь остальной мир. Et ce travail qu'on vient de voir dans sa totalité représente 45 vidéos. И эта работа, которую мы только что посмотрели, в общем числе представляет 45 видео. D'une minute, И каждая по 1 минуте. d'où 1 minute à la Havane. И отсюда происходит название «1 минута в Гаване». Ce sont des captures brutes, И это очень... sans montage. И это не смонтированные, не обработанные кадры. Et je marche dans la rue et И je prends sur le vif. я прогуливаюсь по улице и просто снимаю натуру. Et je m'oblige à prendre 1 minute. И я заставляю себя снимать это только в течение минуты. Et donc ça a donné ça donne ce résultat-là aujourd'hui où 45 vidéos sont montées et vont commencer à faire le tour un petit peu des galeries et des expositions. Что по итогу дает этот результат, где у нас есть 45 смонтированных видео, которые в скором времени начнут свое путешествие по галереям Франции. C'est le prolongement photographique de mon travail. И это фотографическое продолжение моей работы. Puisque j'aime être en immersion et j'aime être dans l'instant avec les gens. Потому что я очень люблю работать в слиянии и в контакте с людьми. Mais à un moment, j'avais envie que mon cadre s'anime. Но в какой-то момент мне очень захотелось, чтобы мой кадр ожил. Да, вы практикуете полное погружение в среду. Вот я услышала, что 3 года вы провели на Кубе. Это любовь все-таки к культуре этой страны или того требовала идея этих короткоmétrages видео? Et donc, je connais que vous avez passé 3 ans à Cuba pour le travail et que vous travaillez dans une immersion complète. Et est-ce que c'était plutôt l'amour pour le pays qui vous a poussé à faire ça ou c'était la nécessité pour le projet? C'est souvent et je prends beaucoup de temps puisque je me renseigne sur le pays au niveau géopolitique, je prends beaucoup d'informations avant de réaliser mon travail. И это довольно вынужденный шаг, потому что прежде чем приступать к работе, я очень много изучаю страну на геополитическом уровне в том числе. C'est important pour moi de sentir les ambiances. Et par exemple sur Cuba, j'ai fait plusieurs voyages. Je ne suis pas restée 3 ans fixe. И для меня очень важно почувствовать настроение и атмосферу. И на Кубе, например, я
проделала несколько путешествий, я не оставалась там 3 года безвыездно. Là, ce travail-là est fait vraiment dans un petit quartier qui doit, je ne sais pas, au niveau superficie, si on peut comparer à... C'est vraiment la vieille Havane. И вся эта работа проделана в небольшом райончике, который мы можем назвать Старой Гаваной. Et là, pour le coup, j'ai une application avec le podomètre. Et je me suis rendu compte que j'ai fait 272 km à pied pour ce travail-là. И у меня есть приложение на моем телефоне, которое показывает мне, сколько я прохожу, и посмотрев, я поняла, что я прошла 272 kilomètres для этого проекта. Après, ce qui est assez beau, c'est que vu que c'est tout petit, les gens me voient et me revoient. Et donc après, ils s'occupent plus de moi. Ils ont compris que je faisais des vidéos et ils me laissent. Je rentre dans la famille. Je fais partie du paysage. То, что очень красиво в этой ситуации, это то, что райончик очень небольшой, я постоянно прогуливаюсь, и люди меня видят снова и снова, и в какой-то момент они начинают привыкать к тому, что я есть, они понимают, что я снимаю видео, больше не обращают на меня внимания, и я ощущаю себя частью семьи. C'est pour ça qu'il faut autant de temps, parce que quand on connaît les gens, après ils nous invitent par exemple à leur mariage, on crée vraiment un lien et qui me permet de rentrer vraiment dans le quotidien des gens. И то, что очень важно, что проводя время, это позволяет устанавливать личные связи, и в какой-то момент они начинают тебя приглашать в свои дома, на свадьбы, и ты по-настоящему вклиниваешься в их повседневную жизнь. Да, спасибо. И, кстати, фотография, которая расположена у нас сзади на плазме, это, моя догадка, как раз снимок из Гаваны. Et oui, donc merci. Et la photo qui est derrière nous, je suppose que c'est la photo de Havane. Non. Откуда? Et d'où ça vient? Ça vient d'un travail sur le Guatemala. Да, это работа о Гватемале. Qui a été réalisée en 2008. И которая была снята в 2008 году. Qui s'appelle Somos Sobrevivientes. И которая называется Somos Sobrevivientes на испанском. Et qui relate au départ notamment sur la condition des femmes mayas indigènes. И которая в первую очередь рассказывает о женщинах майя. Et on peut le voir sur le site internet, sur mon site internet www.adelinkay.eu. И вы можете найти эти работы на моем сайте www.adelinkale.eu. Да. И, кстати, я нашла информацию о том, что женщины майя предоставляют сексуальные услуги вследствие геноцида. Расскажите об этом опыте. Я никогда не слышала ничего подобного. Et donc, j'ai retrouvé de l'information qui se dit que les femmes de Maya, elles proposent de l'intimité sexuelle comme la suite du génocide. J'ai jamais entendu parler de ça. Est-ce que vous pouvez parler de ça un peu? C'est en partie pour ça que je suis partie dans cette enquête avec ces femmes. И в том числе поэтому я отправилась на это исследование с этими женщинами. Et pareil, ça a été une très longue immersion pour arriver à rentrer dans ces endroits de services sexuels. Это было очень долгое погружение, чтобы по-настоящему войти в контакт и с женщинами, которые оказывают сексуальные услуги. Là, ça représente vraiment 3 ans d'immersion. И то, что вы видите, представляет 3 года погружения. Et la particularité, c'est que de mon travail en général, c'est vraiment de rentrer dans ce quotidien pour que les gens puissent à un moment donné fabriquer eux-mêmes, enfin, pas fabriquer eux-mêmes, mais puissent être acteurs c'est un vrai échange qu'on a ensemble. И особенность моей работы заключается в том, что это погружение, оно требуется для того, чтобы люди в какой-то момент в своей повседневности могли сами стать актерами, и мы могли прожить что-то вместе. Au Guatemala, ces femmes n'ont pas, en Maya, donc suite au génocide, la majorité des hommes sont partis ou sont tués. И, собственно говоря, что произошло, и в результате геноцида большинство мужчин, они погибли. Partis vers les États-Unis. Либо покинули страну, отправились в сторону Соединенных Штатов. Et les femmes se retrouvent seules et il faut à un moment donné pouvoir donner à manger à ses propres enfants. Il faut survivre. D'où le titre Somos Sobrevivientes.
И женщины в какой-то момент остались одни, и понятно, что в какой-то момент нужно кормить своих детей, нужно выживать, и отсюда такое название Nous sommes survivants. проекта, Nous sommes survivants. который переводится как «мы выжившие». Да, спасибо. И я знаю, что теперь вы изучаете нашу страну. Так называемое полное погружение происходит благодаря железной дороге Украины. Вы фотографируете в поездах и передвигаетесь, соответственно, тоже. Расскажите и об этом. Donc je sais que maintenant vous êtes en train de travailler sur le projet sur notre pays, donc vous travaillez dans l'immersion et c'est grâce, donc vous travaillez avec les trains de nuit, vous travaillez dans les trains, donc est-ce que vous pouvez parler de ça aussi? Donc, suite de l'invitation des printemps français, de mon travail par les printemps français, l'Alliance française et l'ambassade, j'ai découvert donc l'Ukraine, j'ai été invitée. И вследствие приглашения, которое я получила от и посольства Франции, от и французского института и от сети Альянс Францез, мне удалось открыть для себя Украину. Et je me suis retrouvée sur un quai de gare à 22h30 en pleine nuit. И я оказалась на вокзале в 10 часов вечера, ночью, совершенно одна. Pour faire un Rivne Kiev, pour revenir à Kiev. Для того, чтобы вернуться из Ровно в Киев. Et là, je me suis dit, il faut commencer un travail en Ukraine. Et ne parlant pas le russe, c'était compliqué pour moi. Comment raconter une histoire dans un pays où on ne parle pas la langue? И тут я сказала себе, что нужно начать какой-то проект, связанный с Украиной. И, конечно же, это было довольно сложно в самом начале, потому что довольно сложно делать проект, связанный со страной, на языке, который ты не говоришь. Je me suis dit que le train était un endroit qui était fermé et qui allait être assez intéressant en termes de rencontres et en termes aussi de voyage intérieur. И я сказала себе, что поезд, как такое закрытое пространство, очень интересно и с точки зрения внутреннего путешествия и неожиданных встреч. Et il matérialise un petit peu, les voies de chemin de fer matérialisent en fait les frontières aussi de tout le pays. И вот эти вот ночные поезда, они олицетворяют в определенной степени границы страны. Et raconter l'identité un petit peu chevauchée de ce pays me paraissait intéressant de le faire en train de nuit. И мне показалось, что будет интересно рассказать о личности этой страны через ночные поезда. Parce que c'est intéressant, il y a des ambiances avec la nuit, il y a des lumières qui arrivent, il y a une ambiance très très particulière, lumineuse. Et pour moi, visuellement, bon après c'est très fatigant parce que je passe beaucoup de temps dans les trains et beaucoup de nuits blanches, je dors pas. Donc, И также мне показалось, что это очень интересно, потому что внезапно в поездах очень интересное освещение в какой-то момент, и оно появляется внезапно, и вот этот особенный характер освещения, конечно, с другой стороны, мне довольно тяжело это дается, потому что, находясь в поездах, я не сплю, я работаю всю ночь, и провожу порой по несколько ночей бодрствуя. Par exemple, cette nuit, je n'ai pas dormi puisque je suis venue en train de nuit. И, например, этой ночью я не спала, потому что я приехала на ночном поезде. Mais j'ai très très bien travaillé, il y avait des paysages magnifiques et j'ai fait des très très belles rencontres. Но я очень хорошо поработала, и мне удалось заснять прекрасные пейзажи, и произошло несколько очень приятных встреч. Et ce travail-là va être jumelé avec une récolte de documents. Et j'écris aussi et je dessine beaucoup. Donc ça va être vraiment, c'est pour ça qu'il va falloir encore du temps, mais il faut que je récolte. Donc je récolte dans les musées, dans l'histoire, un petit peu. Et ça va être un travail sur le passé, le futur et le présent. И эта работа в какой-то момент соединится с работой с документами, потому что я очень много пишу, я очень много рисую, и мне потребуется еще какое-то время, чтобы поработать с архивами в архивах и в музеях, и в итоге, конечно, нужно еще какое-то время для того, чтобы все связалось, но это будет довольно большой проект. Да, и какой же показалась вам Украина? Какой вы ее увидели, ваша субъективная Украина? Donc, vous l'avez vu comment l'Ukraine, elle est comment l'Ukraine subjective pour vous? Alors, l'Ukraine subjective. Moi, il faut savoir que je suis
Pour moi, l'Ukraine, elle n'existait pas forcément. Quand on était petit, l'Ukraine, pour moi, elle existait par l'incident qu'elle a eu, par l'histoire qu'elle a eue. И, конечно, говоря об Украине, о моей субъективной Украине, нужно понимать, что когда я родилась, когда я была маленькой, Украина на тот момент не существовала. И для меня и Украина как бы появилась за счет несчастного случая, который произошел. Et suite de cette invitation qui me permet de vraiment découvrir l'Ukraine, je trouve que c'est un pays qui a tout en devenir. Avec vraiment, moi, je me sens très très bien ici. J'ai vraiment trouvé quelque chose de même magique, on va dire, dans un accueil, dans une... Alors, pour moi, il y a un paradoxe entre une chaleur et, comment dire, et une froideur, mais parce que je ne parle pas la langue, mais c'est un très très... Je suis ravie de pouvoir découvrir et je suis très très surpris de cette beauté de ce pays. Mais au niveau des gens, vraiment dans leur accueil et dans leur manière de vivre. И так что Украина открылась для меня совершенно случайно, благодаря просто случаю того, как меня сюда пригласили. И на самом деле хочу отметить, что я нашла что-то для себя в Украине, что-то, что зацепило меня. И для меня всегда это контраст между определенной теплотой и прохладностью, потому что, конечно же, я не говорю на языке. Но в то же время для меня это что-то совершенно особенное, и я всегда очень рада находиться здесь. Да, и вы после Одессы отправляетесь в Киев, и если я правильно поняла из новостей на вашем официальном сайте, то затем вам предстоит поездка в Мексику. Все верно? Et donc après Odessa, vous montez à Kiev, et si j'ai bien compris l'information sur votre site personnel, après c'est le voyage au Mexique qui vous attend. C'est ça? Oui, je repars en résidence d'Artix au Mexique cette année. J'ai 4 voyages de prévus pour aller travailler sur la lucha libre, qui est le combat de catch. Да, все правильно. Я отправляюсь в художественную резиденцию. У меня уже предусмотрено 4 путешествия, 4 поездки. И я собираюсь работать над битвой Кач. Qui sera exposée avec, donc à l'ambassade de Querétaro à la Galerie nationale. И проект в итоге будет и продемонстрирован и благодаря поддержке посольства Galerie nationale. В Национальной галерее. Что самое главное в вашей профессии? Это, с одной стороны, кажется мне очень увлекательным, очень интересным, а с другой стороны и невероятно сложным, потому что наверняка бывают какие-то ситуации, которые можно легко назвать экстремальными или даже опасными. Qu'est-ce qui est le plus important dans votre métier? Parce que d'un côté, ça paraît très intéressant, très captivant, mais de l'autre côté, ça peut être assez difficile, assez dangereux. Est-ce qu'il y a peut-être des situations assez dangereuses qui sont arrivées? Oui, il y a des situations dangereuses. Je pense avoir aujourd'hui l'expérience et de sentir les choses, de voir si c'est dangereux. J'arrive assez vite à prendre la mesure. И да, на самом деле опасные ситуации случаются, но теперь у меня есть опыт и такой навык определять, довольно быстро определять, опасная ли ситуация и что вообще происходит. Ça fait quand même à peu près 15 ans que je voyage seule. И вот уже в течение 15 лет я путешествую одна, и я работаю в том числе в одиночку. J'ai pris conscience récemment que mon travail était très axé sur les femmes. Et c'était pas tant un amour pour les femmes, c'était parce que vu que je suis seule, souvent je ne vais pas vers les hommes, je vais plus aller vers les femmes par confiance, pour pour éviter justement les problèmes. И недавно я отдала себе отчет в том, что моя работа, она во многом сконцентрирована на женщинах, но это не из-за большой любви к женщинам, а скорее потому, что так как я работаю одна, мне проще избегать какого-то напряжения или проблем при обращении к мужчинам. Par exemple, au Guatemala, les doyennes des instituts de services sexuels, les patronnes sont des femmes. Например, в Гватемале охранники этих сексуальных институтов, те, кто находится во главе, это тоже женщины. Mais là, par exemple, au Guatemala, je me suis retrouvée dans une situation délicate où j'étais au mauvais moment, au mauvais endroit, et je me suis retrouvée avec une Kalachnikov sur la tempe.
И в какой-то момент в Гватемале я оказалась в очень неприятной ситуации, я оказалась не в том месте, не в то время, и так получилось, что у меня был Калашников, приставленный к виску. Ça ne m'était pas destiné du tout, c'était juste un concours de circonstances, mauvais endroit, mauvais moment. И это было совершенно не как-то не предоставлено, это было не направлено, не нацелено на меня, это было просто неудачное стечение обстоятельств. Et j'avais à peine 30 ans et là, j'ai commencé à me dire il faut faire attention, il faut être vigilant toujours. И тогда мне было всего 30 лет, и я сказала себе, что нужно быть более внимательной и все время быть настороже. Après, c'est tout l'enjeu de mon travail. Si je ne vais pas vers les gens et si je ne vais pas vivre avec eux, mon travail n'a pas de sens. Но в этом заключается суть моей работы, потому что если я не буду направляться, двигаться к людям, то я и не смогу проживать с ними их жизнь, работа не будет иметь никакого смысла. Если бы вдруг так сложилась жизнь, что вы вынуждены были бы находиться в одном городе, это было бы для вас выносимо или совершенно нет? Вот такой кочевой образ жизни – это ваша потребность. Верно ли я чувствую вас? Et donc, si jamais ça arrivera que vous devrez rester dans la même ville, vous devrez vivre dans la même ville, est-ce que vous pourrez le soutenir ou donc ce mode de vie avec les voyages, c'est votre nécessité? Je vis déjà dans un petit endroit que j'ai choisi en face de la mer, où je suis vraiment sans danger, et après je bouge tout le temps. И я уже живу в довольно маленьком месте, в очень тихом городке на берегу моря, а все остальное время я путешествую возможно, в довольно-таки опасные места. Сколько вы можете находиться дома максимум по времени? Уже через месяц вы чувствуете снова зов дороги или через какой-то другой промежуток времени? Quelle est la quantité de temps que vous pouvez rester chez vous, tranquille? Donc c'est après un mois que vous voulez y aller ou une autre période? Ça se quantifie pas comme ça. C'est déjà, aujourd'hui, depuis quelques années, j'arrive à faire plusieurs sujets en même temps. И это работает немножечко не так. Уже в течение нескольких лет, и я работаю над несколькими проектами одновременно. Et donc, j'alterne maintenant beaucoup entre plusieurs pays, comme l'Ukraine, le Mexique et la France. Так что я довольно много перемещаюсь между разными странами, такими как на данный момент, например, Мексика, Украина, Франция. Pour cette année, et par exemple l'année dernière, c'était en Ukraine, Cuba. C'est toujours... ça se construit et ça met beaucoup de temps parce que des sujets, des fois, par exemple le Guatemala, c'est fait en 2008 jusqu'à 2011, mais je reviens des fois dessus parce que j'écris, je retransforme et donc ça ne s'arrête jamais en fait, je ne m'arrête jamais, je suis toujours en... И как, например, в прошлом и в этом году я путешествовала между Кубой и Украиной, и проект в Гватемале, над которым я работала с 2008 по 2011 год. Я возвращалась несколько раз, и я все время находилась в работе над ним, потому что все не происходит в один момент, а строится постепенно. Я поняла. Если вернуться в Украину, то что вас удивило в железнодорожном сообщении нашей страны и в обычаях, возможно, украинцев? Et donc, si on revient à l'Ukraine, qu'est-ce qui vous a surpris peut-être dans le fonctionnement de notre système des trains et un peu dans le rapport des gens? Alors, je vais vous raconter une petite anecdote qui est vraiment spécifique à l'Ukraine. Я расскажу вам небольшой анекдот, который довольно специфичен конкретно для Украины. Il était à peu près 4h30 du matin. Было где-то 4:30 утра. Et j'avais vu quelque chose qu'il fallait à tout prix que j'enregistre en vidéo. И я увидела что-то, что мне нужно было заснять любой ценой на видео. Sauf que c'était en fait les rideaux du train s'animaient quand il y avait un train voyageur qui passait, qui se croisait. И получается, что это были шторы на окне, которые начинали двигаться, когда встречный поезд проходил мимо. Comme un son et lumière. И они перемешивались со светом.
La seule problématique, c'est qu'il n'y a que rarement des trains de voyageurs qui se croisent. Сложность, проблематика заключается в том, что встречные поезда проходят довольно редко. J'ai attendu 2 heures Я ждала в течение 2 часов. en étant vraiment comme ça parce qu'il faut être très réactif. Il faut... Прямо на готовности, потому что нужно очень быстро реагировать в таких ситуациях. Et j'ai fini par m'endormir. И в итоге я заснула. Sauf que j'avais froid et j'étais vraiment comme ça avec le manteau. Но дело было в том, что мне было очень холодно, поэтому я накрылась своим пальто. Et je sais pas combien de temps après, il y a eu la contrôleuse qui est venue. Le compartiment était un peu ouvert, elle a vu que j'avais froid, elle est venue me mettre une couverture et elle est venue me border. И в какой-то момент дверь была приоткрыта, и проходила проводница. Она увидела, что мне было очень холодно, и она принесла покрывало, укрыла меня и подоткнула одеяло. Malheureusement, j'ai pas pu me réveiller pour continuer à travailler. К сожалению, я не смогла проснуться, чтобы продолжить работать. Mais le geste était tellement beau et ça témoignait vraiment d'une bienveillance et de quelque chose de très très beau qui reflète pour moi bien l'Ukraine aujourd'hui. Это был настолько красивый жест, и он показывал такую невероятную доброжелательность по отношению ко мне, что вот до сих пор отражает мое впечатление об Украине. Спасибо, да, прекрасная история. И я думаю, что мы можем уже завершать интервью, но я хочу, чтобы именно вы пригласили одесситов и гостей города на свою персональную выставку и сегодня на встречу в Музее современного искусства. Merci beaucoup pour cette belle histoire. On va bientôt terminer notre interview, mais je voudrais bien que c'est vous qui invitez les Odessites pour votre exposition et pour la rencontre qui aura lieu aujourd'hui. Je vous remercie de m'accueillir et je serai ravie de vous voir ce soir à 19h et demain, donc ce soir à 19h au Musée d'art contemporain d'Odessa pour une rencontre et bien sûr pour l'exposition demain à l'Alliance française d'Odessa. И спасибо вам большое за приглашение. И я буду очень рада видеть вас на встрече, которая пройдет сегодня в 7 часов вечера в Музее современного искусства. И потом на выставке, которая уже послезавтра стартует в Альянс Францез. Спасибо огромное. Я напомню, что у нас в гостях была Аделин Кейль, фотограф из Франции, помогала нам общаться переводчик София Юхимова. Для вас работала Саша Корень, мои же коллеги готовы подхватить эстафету прямого эфира, и я обещаю появиться в этой студии завтра. До свидания. Только новости культуры. Последние театральные премьеры. Самые свежие кинособытия. Открытие художественных выставок. И ни слова о политике.